Вітаємо вас у нашому магазині «Шериф». У нас на обзоре мультитул Skiff Plus. Достаточно интересная бюджетная версия мультитула. Скажем так, за свои деньги очень неплохо. У нас на самом мультитуле идет клипса. Под карман или под пояс, тут уже как удобно. В целом достаточно крепкая. Следующее у нас снаружи идут первый нож с очень интересным формой лезвия, с хорошей заточкой и, собственно, с замками. Второй идет у нас ножницы, очень крепкие ножницы, большие, универсальные. И ими можно много чего резать, вплоть до мягких металлов, ну типа консервных банок. Нужно довести до конца, чтобы он просто, тогда пружинка будет правильно работать. И замочек. Собственно, самое главное в нашем мультитуле. Длинногубцы, они же узкогубцы. Интересно в этой модели то, что они идут с подпружиненным механизмом. Это очень редко встречается в мультитулах на самом деле. На самих пластатижах у нас установлены сменные кусачки. Вот. Тоже двухсекционные для более тонкой работы и для более толстой проволоки. Внутренний инструмент. У нас здесь в этом отсеке идет шило. Оно же что-то наподобие сверла для рассверления небольших отверстий. Или можно прошивать мешковину или плотную кожаную ткань. Дальше у нас идет крестовая отвертка. По насечке она ближе по H1, ну более мелкая. Второй отсек у нас идет, это у нас стропорез. Элемент для быстрого разрезания ткани и ремней безопасности. Здесь же рядышком у нас идут консервные ножи двух типов. Этот у нас идет открывашка для бутылок с совмещенным плоской отверткой. Это тут у нас элемент идет консервный нож для консервов, железных консервов, с маленькой плоской отверткой, совмещенным с зачисткой для проводов. Вот здесь этот элемент. Вот, по этому ножу все. Такой неплохой варіант. За свої деньги очень даже хороше рішення. Завітайте до нас та отримайте консультацію кваліфікованих фахівців з приводу придбання товару у нашому військовому магазині. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні!